у меня просто кусок этой ракеты, и мне захотелось что-то с ней сделать, что-то красивое, вот. но ну, я думаю, что у меня получилось все-таки, да. нас с друзьями, вернее. С 22 -го года мы уже сделали 20-25 до, до 30 предметов в коллекцию входят у вазы подсвечники разные лампы торшеры мебель мы сделали это конкретно для себя порадовать свой глаз в первую очередь если людям нравится прекрасно все мое творчество построено на созидании через разрушение поэтому это одна из Доказательства моей философии личной. Есть идея, у меня уже давно родилась, я хочу ее давно уже реализовать. Фонтан из ракет, аллею, вообще памяти героев наших ребят военных. То есть такие масштабные, да, есть такие. А повторяться, скорее всего, ну, если это нужно будет, если городские власти скажут, что окей, то без проблем сделаем.